А начал я кладку камина с выбора той конфигурации, которая мне потребуется, будет приемлема для данного помещения. Помещение тут у нас деревянное. Вот, попросил товарищ сложить мне этот камин. Камин будет угловой. Я его предлагал поставить вот в эту часть, да, вот сюда к стенке, не угловой, да, но ему нужно было все-таки угловой поставить. В общем, приехал я, размеры обмерил. Значит, размеры у меня по сторонам получается, значит, в длину одинаковый, получается равносторонний. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 на 6 кирпичей. Служу я на данный момент уже 3 ряда. И здесь у нас будет место, ниша для дровницы. Для дров, да? Дровница так называемая. Чтобы ее сложить с круглой, так скажем, перекрытием с круглым, то нужно сделать вот такую ферму. Ферму я сделал из обычных обрезков фонаря и досок. Сейчас я, соответственно, буду укладывать кирпич на данную ферму. Таким образом. То есть 4 кирпича получится. И сюда нужно будет выпилить клин. Клин будет вмонтирован и, соответственно, вся ферма. А потом, значит, это все дело после кладки фермы перекрывается, выравнивается. И начну строительство уже непосредственно самой топки камина. Высоты дровницы, я думаю, достаточно будет. Высокой делать не нужно. Надо больше декоративную функцию будет выполнять, нежели чем практическую. Ну вот, арочку для дровницы я сложил. Пришлось немножко увеличить ее по высоте. Вот здесь досочки подложил. Для чего это было сделано? Для того, чтобы не заниматься подгонкой кирпича. Вот при такой высоте, да, соответственно, у меня влезло ровно 8 кирпичей. То есть клин тут фактически не нужно было делать, иначе, если бы я ложил на свою арочку на эту, да, то нужно было бы запиливать кирпич на клин. Это дополнительная резка, дополнительные трудозатраты, в общем, и трата времени, да, соответственно. Здесь раствором, в общем, вот эти все между кирпичное пространство я заполнил, то есть оно схватится и все будет отлично. Сейчас уже буду, значит, обкладывать вот эту арочку, значит, рядами, да, соответственно, нужно тут будет нарастить. Ну вот, 3 ряда я вот здесь вот положил, да, 1, 2, 3, практически перекрыло, то есть на 4-м ряду у меня скроется полностью вот эта арка. Вот, сегодня уже час дня, сейчас вот я снимаю, да, то есть до вечера, часиков до 6, мне, наверное, вот эти 4 ряда хватит времени, ну, думаю, что должно хватить времени, чтобы мне скрыть вот эту арочку. Вот. Времени тратится очень много, казалось бы, камин небольшой, да, вот, но тем не менее, вот я основание уложил, и в основании у меня входило аж 45 кирпичей, да, соответственно, 3 ряда это практически 150 кирпичей, достаточно большое. Плюс имеется закругление, да, вот здесь запиливаю кирпич, плюс арка нужно будет подгонять сейчас кирпич, как вот в этом случае, да, сделано, скосы для укладки кирпича. Вот, нужно будет здесь делать, и вот каждый ряд, соответственно, новый уже будут подгонять под соответствующий угол вот здесь, в этом месте. Чтобы не лукавить, скажу вам, что после последней съемки прошло аж 3 дня. Вот. Занимался я камином не плотно, по возможности, много дел других. Вот. Но, тем не менее, на данный момент у меня сделана арка, она перекрыта.
Я уже буду переходить к кладке топки. Выглядит основание, значит, камина вот таким образом. Вложил я сюда, ну, практически 400 кирпичей. Сделал такие уступочки. Арочка, глубина арки где-то примерно 3 кирпича, то есть, ну, порядка 75 сантиметров. Вот. Основание очень такое прочное. Для чего это было сделано, да, такое огромное основание. Вот. Ну, чтобы придать вид камину, так скажем, некоторую монументальность. Вот, чтобы он гляделся не как какая-то коробка в углу, да, уголок маленький, а как настоящий такой большой такой выдающийся, так скажем, не знаю, какое еще слово подобрать, но камин. Вот. Сейчас у меня на этом треугольнике, да, вот я буду выкладывать уже прямоугольник, ну либо уже что-то более похожее на квадрат, так как топка у нас уже будет прямоугольная. У меня на вооружении появился радиусный кирпич. Он буквально сейчас его привез, 30 штук купил. И из этого радиусного кирпича я буду делать вот такую топочку. Ну, может быть, не такую высокую, да, как я пальцем показываю. Но топочку буду делать из радиусного кирпича, а именно наружные стенки, чтобы стенка вхождения туда, в эту топку, да, она была такая круглая. Вот как у этого кирпича, так раз и два. Здесь топка такая будет, да. Вот. Положил я вчера еще 3 ряда, получается, на основании. Но вместе с основанием где-то порядка 100 кирпичей у меня уложилось. И купил вот болгарочку, чехлы на болгарку, чтобы пыль не летела внутрь. Чехольчик я вот сейчас надел. Будет у меня болгарочка в чехле. Вот. Ну, много я работать не буду, в принципе. Работы короткие там по распилке. И вот эта болгарка чисто на распилку идет у меня кирпича. А фигурную вырезку я делаю уже маленькой болгаркой. Ребята, вечерний отчет о сегодняшней работе. Нет, тут не очень, но я думаю, в принципе, видно очертания, да, достаточно камина. Вот такой вот он у меня получается. Уже начал закругление топочки. Сейчас ближе покажу. Так, опорные, так скажем, пяточные кирпичи здесь поставил, да? С этого края, с этого края. Завтра уже буду делать опалубку, соответственно, да, для арочки, и буду выкладывать. Так, здесь вот тоже начал сужение топочки справа и слева, а также сужение начал уже задней стенки вверх, да, уже 2 ряда положил на сужение. Теперь у меня он выступает уже практически на пол кирпича сюда внутрь. У меня проекта нету, кладу я камин по картинке, да, вот картиночка в интернете нашел пример, наверное, угловых каминов, пару-троечку скачал и кладу камин уже, так скажем, по этой картинке. Вот, высчитываю количество кирпичей, размер и прочее все в голове. То есть я не пользуюсь никаким проектом. Вот. В принципе, сейчас очертания такие уже более живые, интересные, да. Вот здесь выступ такой, да, у нас получается сверху, вот над аркой. Я, соответственно, все закрою и также сделаю небольшой козыречек. Ну, его не до конца, не до сюда буду выступ делать, а вот, наверное, на уровне вот этого кирпича. То есть выступ вот здесь такой у нас небольшой получится. Может, чуть больше выставлю. Посмотрю, как оно будет смотреться. Главное, чтобы было красиво. Друзья, продолжаю работу с камином.
Вот, собрал арочку, вот эту, да, корпус, и выложил кирпичи сверху, посмотреть, как у меня сколько будет получаться. Вот, сейчас камин приобретает такой вид. Вообще классный, мне кажется. Если я эту арочку сделаю и закрою, будет вообще красота. Просто заглядение. Я вчера уже домой вечером приехал. Спать ложился, в голове все равно мысли крутятся. Думал, может быть, топочка узкая у камина получается, учитывая широкое основание. Но сейчас, в принципе, понимаю, что все сделано достаточно пропорционально. Вот. Когда закрою арку, сделаю козырек вперед и немножко в бок, да, соответственно, тут чуть-чуть и тут чуть-чуть. Вот, само перекрытие будет где-то вот такое по высоте, да. То есть 3 ряда арка сама, 4, наверное, вверх поднимет. И плюс сверху еще положить нужно ряда 2-3, наверное. Вот. Получится такой достаточно массивный, красивый камин. Вот. Что об этом думаете, пишите, как вам моя работа.